Чё? Как фамилия Лёши? Бондарук. Полбосток? Да ты... Почему я каждый раз это пытаюсь? Как звали этого, который я твой Сейчас я отец? на это не попаду. Чего? Кто отец? Ну, Люк, типа. Я тебя ненавижу, ты бесячая. Какая ты дура. Слышь? Чё ты типа того, чё? Прочитай, пожалуйста. Слышишь? Что за? Ну читай, ну, пожалуйста, я хочу послушать, ты же норм. Очень. Ты знаешь, как болит душа, сжимаясь маленьким комочком? Что это? С ума сойти от этих мук. Ты бесячая. Сколько можно? Сколько еще терпеть? Вот эти издевательства. Ты смотрел сериал с Нагиевым? Какой физрук? Этот закон прыгости. Нет, я не попаду сейчас на это. Вот слишком быстро. Бесите. Пищуки. Не любишь меня? Я тебя люблю. Почему никто не любит? Я тебя очень люблю. Можно суициднуться? Ты же Я наш тебя люблю больше всех любимый. парней. Да, Мила. Наш любимый друг, да. Друг. Ну, как называется, ну, короче, сын дочери. Ну? Маш! А чё за штуки на дороге такие круглые, железные? А нет, ты себе... Полвосток! Ты чё? Я хотела спросить, как зовут режиссера нашего? Федор. Ну, блин. А, Бондарчук. Я тебя найду. Знаешь, что с тобой сделала? Да, я ее убила. Мне пришлось.